только не уходите. Они даже не берут сразу всю стоимость массажа. Берут 100 рублей стоит. Тихо, тихо. Ёбаный козел, да раз, блядь. Пиздец нахуй. Придурки, блин. Блять, не говори, что ты перепарковываешься. Она запарковалась. Нет, она выезжает. Выезжает она. Ебать, она маневры исполняет. Магнит. Блять, ну я стоял. Чё ты? Ты чё?